Սիրելի եղբայրներ, քույրեր, սրտանց ասենք փառք մեր Տեր Աստծուն։ Այսօր տեսնում ենք լիքնա դալիճը, բոլորը ուրախ եք, մեր եղբայրները ժամաներ են այստեղ, ավետարանի շնորհքը, ավետարանի խոսքը ձեզ հաղորդելու։ Տեր օրհնի, աղոթենք նաև մեր եղբայրների համար, որ Աստված իրանց սուրբ հոգով լցնի։ Պիտի կարդամ 119 Սաղմոսի 17-18 խոսքերը. Բարություն ներեք քո ծառայիդ, որպեսի ապրիմ ու քո խոսքդ պահեմ, բացի մաշկերս, որպեսի քո օրենքդ հրաշներ տեսնեմ։ Պանդուխտ եմ ես երկրի վրա, մի ծածկերից մե քո պատվիրանքներդ։ Սաղմոս 2-ն խնդրում է տիրոջը, որ բարություն անի, բայց ինչ նա համարում ինքը բարություն։ Բարություն ներեք քո ծառայիդ, որպեսի ապրիմ ու քո խոսքդ պահեմ։ Այսինքն, Աստծո խոսքը պահելն է իր համար բարությունը։ Մարդիկ բարությունը տարբեր ձևով կարող են պատկերացնել։ Տուն չունես, տուն ունենաս, աշխատանք չունես, աշխատանք ունենաս, ասենք քո կարիքների հոգալը համարես միայն բարություն։ Բայց Սաղմոս 2-ում բարությունը համարում այն, որ այսպես ասում, որ իմ աչքերս բացի, որպեսզի ապրեմ և քո օրենքիցդ հրաշներ տեսնեմ։ Դրա համար, սիրելի եղբայրներ, քույրեր, այսօր մեր երկիրը, մեր ժողովուրդը գտնվում է ծանր վիճակի մեջ։ Մենք չգիտենք վաղը մյուս օր ինչ կլինի։ Մենք որպես Աստծո ժողովուրդ, որպես եկեղեցի, եկեղեցին շատ մեծ դեր ունի։ Առաջինը ինչ պետք է մենք անենք, առաջինը պետք է մենք մաքրվենք և սրբվենք։ Եթե կան մեղքեր, որ ամեն մեկս մեղքեր ունենք, այդ մեղքերից ապաշխարենք, Աստծուն դառնանք։ Դրա համար Օֆսիա մարգարության 5-րդ գլուխ 4-րդ խոսքը այսպես ասում. «Անոնք իրենց գործերը չեն շիտկեր, որ իրենց Աստծուն դառնան»։ Անոնք իրենց գործերը չեն շիտկեր, որ իրենց Աստծուն դառնան։ Այսինքն մենք, եթե ուզում ենք Աստծուն դառնանք, մեր ճանապարհները, մեր գործերը պիտի շտկենք։ Այն ինչ որ Աստծուն հաճելի չի, այդ բոլորը պիտի շտկենք, որպեսզի դառնանք Աստծուն։ Այսօր ծովապահության օրը նաև մենք վաղն էլ ծովապահության օր, և ովքեր որ կարող են, շատ օրեր են պահում ծովապահություն։ Մենք ուրեմն խնդրենք Տիրոջը, առաջինը մենք մեր գործերը շտկենք, մեր ճանապարհները շտկենք, որպեսի Տիրոջը դառնանք ամբողջ սրտով, և մեր Աստծուն դառնալով պաշտպանենք մեր ազգը, մեր ժողովուրդը։ Մենք չգիտենք վաղը մյուս օր ինչեր կլինի, և մենք պետք է խնդրենք Տիրոջը, որ Տերը մեզ ուժ տա, կարողություն տա, որ ոչ թե վախենանք դրանից, այլ մենք հիշենք Հիսուսի խոսքերը, որ Տերը ասեց, դուք մի վախեցեք նրանից, որոնք մարմինը կսպանեն և անկի ավելի բան մնել չեն կարող, հապա դուք նրանից վախեցեք, որ հոգին և մարմինը մեկտեղ գեհենի մեջ կկորսեցնեի։ Թող Տիրոջ ճանապարհը փառավորվի, սիրելի եղբայրներ, քույրեր, Дорогая церковь, Թանկագին եկեղեցի, Дети Божьи, Աստծո զավակներ, Это есть большая привилегия. Այսօ մեծ առավելություն է մեզ համար. И Божье благословение. Եվ Աստծո մեծ օրհնությունը. Быть вместе с вами. Որեսօր մենք ձեզ հետ ենք. В доме молитвы. Աստծո տան մեջ, աղոթքատան մեջ ենք. Моё сердце переполняется радостью. Իմ սիրտս լցվում ուրախությամբ. И я хочу вместе с вами. Երեսում ձեզ հետ միասին. Сказать слава Богу. Ասել փառ Տիրոջը. Бог, Աստված, которому мы служим, ենք, Он достоин славы, Наржания Паркери, Он достоин благодарения, Наржания, вот мы гуханан киранец, потому что Он много заботится о нас. Он для нас очень много делает. Самый большой его подарок – это Сын Его, Иисус Христос, которого Он послал на эту землю. Чтобы он пострадал тарапи, за тебя и меня. Он принес сам себя в жертву и умер, чтобы я и ты были живы. Слава Богу! Он подарил для нас самый большой подарок.
подарил самый большой подарок. Навер арец амнамес навера. Сам себя. Инкнирен. Если бы, друзья, Иисус был на этом месте, в физической форме, я думаю, что вы и я, мы захотели бы тоже ему подарить подарки. Не так ли? И, может быть, кто-то из нас принес бы для него самые дорогие цветы. Или приготовил бы вкусное кушанье. Так, как делала Марфа. Может быть, кто-то из нас хотел бы пожертвовать для него много денег. Принести Иисусу жертву. Так, когда-то делали раньше люди в Старом Завете. Мы знаем, что когда Ной после потопа вышел из ковчега, наверное, где-то здесь недалеко, то Библия говорит, что он сделал жертвенник и принес славу Богу. Мы видим, что очень многие другие мужья приносили жертву. Авраам приносил жертву. Давид приносил жертву. И Соломон приносил очень много жертв. Когда он построил храм Божий, написано, что там просто столько много животных зарезалось, что кровь текла, как речка. Он настолько хотел Богу сделать приятно. Сделать для Бога большой подарок. Что ему было не жалко. Зарезать очень много животных. Дорогие друзья, я переполнен радостью. Я думаю, вы тоже. И я бы хотел бы тоже Богу принести жертву. Но мы видим, что евреям, когда апостол пишет послание к евреям, он их учит, евреи были научены приносить жертву. И он учит, не надо больше жертвы. Не надо больше жертвы, потому что Христос стал жертвой за нас. Не надо больше служения первосвященника, потому что Христос стал первосвященником. Не надо уже больше служения храма. Потому что мы есть храм Божий. И Бог живет в нас. Но в конце послания евреям он говорит им, но теперь принесите жертвы. И так непонятно. Апостол учит 12 глав. Не надо жертвы. Не надо храма. Не надо уже первосвященников. А в 13 главе он говорит, принесите жертвы. Друзья, вы хотели бы принести Богу жертву? Я себе так представляю. Особенно во время жатвы. Когда мы любим благодарить Бога. Я иногда думаю, Господи, что я могу сделать для Тебя? Может быть, я возьму мангал, на котором жарят шашлыки? Пойду в банк. Сниму много денег. Ну сколько я могу? Разложу их на этот мангал. Полью их бензином. И просто принесу их в жертву тебе. Но Бог не хочет такой жертвы. Знаете, я одному брату так говорил. Я говорю, брат, хочешь принести Богу жертву? Можешь так сделать. Но он говорит, я не могу так сделать. Мы видим, что в Писании Библия говорит, что принесите себя в жертву. Бог хочет твое и мое сердце. Дорогой брат и сестра, Бог хочет твое и мое сердце. Мы пришли на это место, и Иисус здесь. И Он хочет, чтобы ты ему подарил самое дорогое, что у тебя есть.
ханкагине, вор дунес. Это всю твою жизнь. Так вам бош кянкнер. Вручил ему в руки. Та, девду, та, та, си, та, зеркери, меч. Отдал ему свое сердце. Ев, та, вир, на, анко, сирта. И в 13 главе евреям, там апостол пишет, принесите ему жертву хвалы уст ваших. Верек нера араш зергохуцян батаракнера. Жертву общительности. Хаортакуцян масина зоха. И жертву добрых дел. Ев зоха зер бари горцери. И когда мы так делаем, я их формен кетпес энканум. Это есть приятная жертва, которую Бог ожидает от тебя и меня. Я хочу сегодня с вами поделиться Словом Божьим. Буду читать из 26 главы Бытия. Там мы прочитаем около 10 или 12 стишков. Это история об Исааке. Мы знаем, друзья, что Авраам, отец Исаака, это был человек большой веры. Это человек, который поверил Богу. Бог к нему пришел в Ур-Халдейский и сказал, я хочу, чтобы ты вышел из него. Иди. И когда ты уже будешь на дороге, я тебе скажу, куда тебе надо идти. И вот этот молодой человек по имени Авраам, он поверил Богу. И он пошел. Это было очень интересно. Авраам, куда ты идешь? Не знаю. Бог сказал, я иду. Авраам, будет ли тебе там хорошо? Авраам не знает. Но Авраам верит Богу, что если Бог ведет, Бог никогда не подведет. Надо идти. И мы видим, друзья, что Бог благословил Авраама. У Авраама было время в его жизни, когда его племянник выбрал лучшие земли, где были лучшие реки, была лучшая трава для его скота, Авраам не переживал. Я думаю, Авраам подумал в своем сердце. Не главное, где была лучшая вода, или лучше трава, будет хорошо там, где Бог со мной. И мы смотрим, проходит короткое время, и его племянник Лот, он попадает в плен, когда пришло 5 царей и 5 армий, и они завоевали этот город тяжело. Лот. И они забрали Лота и его семью в плен. То Библия говорит, что Авраам вооружил своих рабов, догнал этих 5 царей, забрал у них Лота и его семью и вернул их. Мы видим, что Бог Авраама благословил. Библия говорит, Авраам был человек богатый, и мы видим, что Авраам был человек сильный. Слава Богу! Авраам был молодым юношей, молодым человеком, и Бог его позвал. И когда он поверил Богу, то мы видим в конце, что Бог его благословил. Он не остался пастушом. Но вот Авраам умирает. И у него остается сын Исаак. И теперь Исааку надо выбрать свою дорогу. Куда ему идти? Кому ему служить? Вы знаете, хорошо было Исааку, потому что ему, а его отец Авраам оставил много богатства. Его отец Авраам даже ему нашел жену. Он послал своего раба, который привел ему жену, Ревеку. И вот Исаак, у него уже родилось двое сыновей. И он молодой мужчина, и в его жизни приходит трудность. Давайте прочитаем об этом.
26 глава. 26-й глух. С первого стиха. Арачин хоскиц. Я прочитаю по-русски. Да, да. Был голод в земле сверх прежнего голода, который был в дни Авраама. И пошел Исаак к Авимелеху, царю филистимскому, в Герар. Господь явился ему и сказал: «Не ходи в Египет, живи в земле, о которой я скажу тебе. Странствуй по сей земле, и я буду с тобою, и благословлю тебя, ибо тебе и потомству твоему дам все земли сии, и исполню клятву, которую я клялся Аврааму, отцу твоему. Умножу потомство твое, как звезды небесные, и дам потомству твоему все земли сии, благословятся в семени твоем все народы земные. За то, что Авраам послушался гласа моего и соблюдал, что мною заповедано было соблюдать, повеления мои, уставы мои и законы мои». Исаак поселился в Гераре. Жители места того спросили о жене его, и он сказал: «Это сестра моя, потому что боялся сказать «жена моя», чтобы не убили меня, думал он. Жители места сего за Ревеку, потому что она прекрасна видом». Но когда уже много времени они там прожили, Авимелех, царь филистимский, посмотрел в окно, увидел, что Исаак играет с Ревекою, женою своею. И призвал Авимелеха Исаак и сказал: «Вот это жена твоя, как же ты сказал, она сестра моя?» Исаак сказал ему: «Потому что я думал, не умереть мне ради ее». Но Авимелех сказал: «Что это ты сделал с нами? Едва один из народа не совокупился с женою твоею, и ты вел бы нас в грех». И дал Авимелех повеление всему народу, сказал: «Кто прикоснется к всему человеку и к жене его, тот предан будет смерти». И сеял Исаак в земле той, и получил в тот год ячменя во 100 крат. Так благословил его Господь. И стал великим человеком сей, и возвеличился больше и больше, до того, что стал весьма великим. И у него было стадо мелкого и стадо крупного скота, и множество пахотных полей, и филистимляне стали завидовать ему. И все колодцы, которые выкопали рабы отца его при жизни отца его Авраама, филистимляне заваливали и засыпали землею. 15. Очень интересная история. Շատ հետաքրքիր մի պատմություններ. Я хотел бы с вами, друзья, посмотреть на неё. Ես ուզում եմ, որպեսզի այսօր մենք բարեկամներ նայենք այս թեմային. Здесь сегодня, я так понимаю, молодёжное собрание. Ես այսօր այնպես հասկանում եմ, այստեղ երիտասարդական ծառայությունն է. И многие из вас в свои молодые годы. Ես շատերը ձեր երիտասարդության օրերին. Вы выбираете. Դուք ընտրում եք. Какой жизнью вам жить? Ինչպեսի կյանքով դուք ապրեք? На какой работе вам работать? Որ աշխատանքում դուք աշխատեք? В каком районе построить свой дом? Որ տարածքում ձեզ համար տուն կառուցեք? Кто-то из вас скорее будет принимать решение, на ком жениться или выходить замуж? Ձեզ մեկը կմտածի, թե ում հետ ամուսնանա կամ վերջապես ում կինը դառնա կամ ամուսնանա. Каким служением трудиться в церкви? Ինչ ծառայություն ունենա եկեղեցու մեջ? Перед многими из нас много вопросов. Մեզանից շատերի առաջ շատ հարցեր ա դրվում. И нам нужно принимать решение. Եվ մեզ պետքա որպեսի մենք որոշումներ կայացնենք. И вы знаете, друзья? Եվ դու գիտեք, բարեկամներ? Есть большое благословение. Կամ մեծ օրհնություն. Когда среди нас есть старцы. Մեր մեջ կան ծերեր. Есть духовные отцы. Կան հոգևոր հայրեր. Которые прошли путь своей жизни. Որոնք իրենց կյանքում ճանապարհ են անցել. И они в своё время сделали правильный выбор. Եվ իրենց ժամանակին իրենք ճիշտ ընտրություններ են արել. Они служили Господу. Նրանք ծառայել են Աստծուն. Несмотря на гонения. Անկախ նրանից որ հալածանք ա եղել. На трудное время. Կամ ծանր ժամանակահատված ու շոգանակավոր. Экономически сложное время. Экономикայի հետ դժվար ժամանակ էր, պոլիտիկայի դժվար շրջան էր. Они оставались верны Богу. Բայց իրենք հավատարիմ մնացին Աստծուն. Мы видим наших старцев, они в своей старости сплошные и плодовитые. Но вот приходит время, когда молодое поколение, оно тоже призывается на труд Божий. И вы знаете, вот здесь история об Исааке. Мы видим, что к Исааку пришло трудное время. Написано здесь в Библии, что пришел голод. Пришла экономическая кризис. Кризис. Может быть, инфляция.
Но настолько было сложно, Библия говорит, что голод был сильнее, чем голод во время отца Авраама. И мы здесь прочитали, что Исаак берет свою семью и переселяется в другой город. В город, который называется Герар. И там с ним начинает говорить Господь. И Бог ему говорит: Исаак, не иди в Египет. Исходя из этих слов, я думаю, что Исаак хотел идти в Египет. Египет это была страна, которая развивалась экономически. Может быть, там было бы хорошо заняться бизнесом. И может быть, Исаак смотрел и думал, мне надо идти туда, потому что там, где я жил, там голод, мне надо идти туда. Туда, где будет лучше для моей семьи. Но Бог ему говорит: Исаак, я не хочу, чтобы ты туда шел. Я хочу, чтобы ты остался здесь. Странствовал в земле, которую я обещал Аврааму. Отцу твоему. Исаак находится в городе Герар. Исаак говорит: Гебар, Каракум, Герар, Каракум. И в этом городе ему очень неудобно. Но впервые, что он переехал, у него нет знакомых, у него, наверное, заканчивались деньги. Потому что если бы у него было много денег, он не приезжал бы. И ему было неудобно. Второе, что мы видим, что он очень боялся. Так что, когда пришли местные к нему жители и спросили, что это за красивая женщина с тобой, потому что Ревека была очень красивая, он испугался, и он сказал, это моя сестра. Он не хотел умереть. Он подумал, они меня убьют. Итак, друзья, когда я читаю это место из Писания, я вижу, что Исаак в очень тяжелом состоянии. Ему приходится идти в другой город, и он боится. Уже нет у него этих 350 рабов, которые были у отца Авраама, чтобы защитили его, защитили его жену, но он боится. И он, наверное, хотел с этого города побыстрее уйти. Зачем оставаться в таком городе, где у тебя проблемы? Но Бог ему говорит, я хочу, чтобы ты здесь оставался. Это не подлагается никакой логической размышлению. Почему? Надо идти в Египет. И у Исаака приходит время, где он должен выбрать, делать ли ему поступки и дела, которые логически кажутся правильными идти в Египет, или поверить Богу и остаться там, где Бог хочет. И несмотря на то, что ему было очень неудобно, и он был в страхе, он решил остаться верным Богу. Слава Богу, друзья! И вот я хочу, чтобы вместе с вами посмотрели на последствия, что начало случаться с этим человеком после того, когда он принял такое решение. Мы смотрим, что царь Авимелех увидел его, когда он общался со своей женою,
И Авимелех понял, что это не его сестра. Я не знаю, что он сделал. Может, он подарил ей букет цветов. Может, он ее обнял. Я не знаю. Но Авимелех понял, это не сестра его. И он его позвал. И когда Исаак пришел к Авимелеху, Авимелех спрашивает, почему ты нас обманул? И я, когда читал эту историю, я подумал, наверное, Исаак сильно испугался. Исаак, наверное, подумал, вот пришло то время, которого я боялся. Царь нашего города теперь точно убьет меня, потому что он самый сильный, и царь всегда забирал себе лучших жен. Но он пришел к нему, и царь и говорит ему, я боялся. Он сказал правду. И на том месте случилось чудо. Мы смотрим, что царь Авимелех, он создает указ и говорит всем живущим в этом городе, если кто-то тронет Исаака, умрет смертью. И я когда читал, я подумал, вау, царь Авимелех, это был источник опасности для Исаака. Но когда Исаак стал верить Богу, Бог взял источник опасности, и он его сделал его защитой. Царь Авимелех был самым большим такой, как бы, состоянием, который мог бы убить Исаака. Но Бог его употребляет, чтобы защитить его. И теперь Исаак ничего не боится, потому что сам царь этого города сказал, чтобы никто его не трогал. Слава Богу! И дальше что-то Исаак начинает делать. Библия говорит, что Исаак взял лопату или плуг и начал возделывать землю. Он посеял ячмень. И написано в Библии, что Бог его благословил. Так что одна семечка, она принесла плод в 100 семечек. Если он посеял один мешок, он собрал 100 мешков. Если он посеял одну тонну, он собрал 100 тонн. И дальше Библия говорит, что он стал человеком великим. И дальше написано, что у него было много скота. И Библия говорит, что Исаак человек стал богатый. Так что жители города Герар начали его бояться и начали ему завидовать. Чудо? Хорошо. Я думаю, чудо. Мы читаем в начале Исаака. Проблемы с деньгами. Бежит в другой город. Боится из-за своей жизни. Хочет идти в Египет. Но Бог пришел к нему и сказал, я не хочу, чтобы ты делал то, что тебе кажется хорошо. Я хочу, чтобы ты жил по моей воле. И если ты будешь мне верить, я тебя благословлю. И несмотря на опасности, Исаак принимает решение служить Богу. И Бог его благословляет. Те люди, которых боялся Исаак в начале, они ему завидуют, и они его боятся, потому что Бог его благословил. И если читать дальше эту историю, мы увидим, что Авимелех, царь этого города, он пришел к
к Исааку и говорит, пожалуйста, уйди от нас. Ты стал для нас слишком великим. Исаак говорит, хорошо. И Библия говорит, что он перешел жить в долину Герар. И он начал откапывать колодцы, которые его отец копал. Прошло немножко времени. Пришли к Авимелеху его друзья. И говорят, Авимелех. А что если Исаак обидится на нас? Он может прийти и отомстить нам. Ведь мы засыпали его колодцы его отца. И мы его выгнали. Давай пойдем к нему и попросим у него, чтобы он не воевал с нами. И они приходят к Исааку в долину. Исаак удивился и говорит, зачем вы за мной пришли? Вы мне сказали уйти, я ушел. Что вы еще от меня хотите? Они говорят, Исаак, мы ничего не хотим. И там очень интересные слова. Авимелех говорит Исааку. Он говорит, Исаак, Исаак, мы видим, что Бог с тобою. Эти люди увидели, что Бог с Исааком. Они говорят, мы подумали, что ты можешь на нас обидеться и прийти сделать нам зло. Исаак, мы не хотим с тобой воевать. Мы хотим с тобой дружить. Заключи с нами договор, что мы будем дружить. И там написано, что они накрыли шикарный стол, они ужинали, а утром проснулись и подписали договор. И я посмотрел, когда я читал эту историю, а я подумал, Господь, когда люди, живущие в этом мире, мои соседи, сотрудники по работе, студенты, может быть, в моей школе, когда они смотрят на меня, могут ли они сказать, Дима, мы видим, что Бог с тобою. Я не знаю. Я хочу задать вам, друзья, этот вопрос. Могут ли люди, окружающие, посмотреть на вас и сказать, Бог с ними? Хотели бы мы этого? Я бы этого хотел. Итак, друзья, мы смотрим на эту историю. Она для нас является уроком. Бог сегодня призывает тебя и меня. И он говорит, я хочу, что перед тем, как делать какой-то выбор в твоей жизни, ты посоветовался со мною, посоветовался Словом Божьим. И несмотря на то, что в этом мире говорят, сейчас очень много аналитиков, которые говорят о политике, говорят о экономике, говорят, лучше делать то или другое, но самое лучшее место, друзья, это место в воле Божьей. И если, друзья, мы примем волю Божью, мы поверим Богу, Бог не останется должником. Бог остается всегда верный. Он еще его никого не предал. Бог не обещает легкой жизни. Но он говорит, когда тебе будет трудно, я буду с тобой. Я и, друзья, хочу задать вопрос. Если бы Исаак просто поверил Богу и остался там, где Бог его поставил, смог бы он пожать очень много пшена? Если бы он не копал землю и не сеял семечки, сколько бы он пожал бы тонн? Сколько? Я думаю, что ноль. Да?
Потому мы здесь видим два вопроса. Первый вопрос, он поверил Богу и пошел тяжело работать. И когда он тяжело работал, Бог благословил дело рук его. Дорогой брат и сестра, если мы хотим в нашей жизни получить Божье благословение, сегодня этот голос звучит тебе и мне. Поверь Богу, следуй за ним. Ну и что-то делай. Трудись в церкви. Трудись в доме. И когда ты будешь делать работу или духовную работу в церкви или земную работу в доме и на работе, Бог будет с тобой. Слава Богу. Мы читаем в 22-й псалом Давида, когда Давид обращается к Богу, и он говорит: «Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит к водам тихим». Давид знал своего небесного отца. Давид ճանաչում էր իր երկնային հորը. Он знал, что ему хорошо. Ինքը գիտեր, որ իրան լավ է. У Давида всегда было все хорошо. Давид ему միշտ էր ամեն ինչ լավ. И мы видим, друзья, в Писании. Եվ մենք բարեկամներ տեսնում ենք գրվածքի մեջ. Что Давид говорил: «Боже, мне с тобой хорошо». Եվ Դավիթ ասում էր Աստվածին, ինձ քեզ հետ լավ է. Я как овечка. Եվ ինչպես գար. Которая на злачных пажитях, на хорошей траве. Или как овечка, которая пьет очень хорошую воду. Но дальше Давид говорит: но если я и пойду долиной смертной тени, то что он говорит? Буду бояться? Че? Че? Он говорит: я не буду бояться. Потому что ты со мною. Дорогие братья и сестры, читая историю об Исааке, я хочу пригласить тебя и меня, чтобы мы посмотрели в свое сердце, посмотрели на свою жизнь, посмотрели на наших отцов, на наших братьев старших. Мы можем увидеть, они прожили жизнь сложную, но Бог их благословил. Когда распался Советский Союз, было тяжелое экономическое время, но Бог свой народ провел, и видя этот большой зал молодежи, я, друзья, для себя понимаю, что Бог через них совершил служение евангелизации. И вот мы видим плод. Молодой виноградник. Друзья, но мы должны войти в труд наших отцов. Ихний труд потихонечку передается молодым. И вы знаете, сила не передается автоматически. Каждый должен для себя принять решение. Боже, я хочу тебе служить, так как служил тебе мои отцы. И тогда Бог даст свое благословение. Что, какое решение примешь ты или я? В свое время был такой человек Елисей. Он тоже был молодой. Написано в Библии, что он был бизнесмен. У него были прекрасные очень плуг и коровы, которые тащили этот плуг. Он занимался земляными работами. И пришел Илья и бросил на него свою мелочь, одежду верхнюю,
и пригласил его, чтобы он шел за ним. И он принял решение. Я хочу служить Богу, как Богу служил Илья. Он спалил свой плуг. Он сделал шашлык из этих быков. И сказал, я это оставляю, я пойду служить Богу. И было время, когда Илья уходил на небо, и он сказал Елисею, что ты хочешь? Я уже скоро уйду, что ты хочешь? И Елисей сказал, я хочу, чтобы сила, которая на тебе, была на мне вдвойне. Дорогая молодежь, хотите ли вы, чтобы сила наших отцов была на нас вдвойне? Чтобы то служение, которое начал Господь, оно распространялось. Сегодня, дорогие друзья, Бог призывает. И Он приглашает. Если ты хочешь, ты можешь идти за Мною. Но тогда все твои решения в жизни ты должен сравнивать с Писанием. Когда ты будешь жениться, ты не должен выбирать невесту, которая самая красивая, или, может быть, самая высокая, или самые вкусные пироги печет. Но не по таким критериям ты должен выбирать. Потому что если ты в своей жизни принял решение, что я буду служить Богу, тогда ты будешь выбирать себе невесту, по примеру, помощницы. Какая сестра в нашей молодежи самая духовная, которая из них самой больше мне будет помогать, чтобы в нашем служении я еще больше мог принести плодовое царство Божьего. Видите, зачастую братья делают неправильный выбор. Они выбирают выбирает самую красивую, или которая самая хорошо убирает, или варит. И когда он на ней женится, говорит, я пошел на сожжение. Я буду проповедовать. Я буду трудиться в церкви. Она ему говорит, нет, ты еще не построил для нас новый дом. Ты еще не купил нам новую машину. Ты еще не купил мне новое платье. У них разные направления. Потому что он неправильно сделал выбор. Но молодой юноша, который принял решение идти за Бога, сказал, Господь, я хочу служить Тебе. Он будет искать себе невесту, которая больше всего будет ему помогать, делать его служение. И так же само наоборот. Друзья, если мы примем решение идти за Богом, не всегда будет просто, но Бог будет на нашей стороне. Я хочу для вас рассказать один пример из моей жизни, и я буду заканчивать мою проповедь. Когда я женился с моей женою, она вот здесь сидит, у нас есть 5 очень прекрасных деток. Я очень счастливый человек. Очень счастливый человек. Потому что Бог мне подарил прекрасную жену. И знаете, у нас было такое время. Я уже рассказывал это свидетельство когда-то Рудику. Когда мы женились, мы решили с ней вместе, что мы будем служить Богу. Во всем. Вот Бог нам дал дом, значит, наш дом должен служить Богу.
Бог дает мне хорошую зарплату. Значит, моя зарплата должна служить Богу. Бог дает мне здоровье. Значит, мое здоровье должно служить Богу. И мы так делали. Я ходил на работу. Бог мне давал хороший заработок. Я хорошо зарабатывал. Но мы очень много служили. Я к себе домой приглашал молодежь. Мы делали разбор слова с молодыми семьями. Я очень много ездил на миссионерские поездки. В разные страны. И вот просто большое движение в нашем доме всегда было. И вы знаете, сколько я на работе не зарабатывал денег? Их всегда не хватало. Вам это знакомо? Сколько не зарабатываешь? Все равно не хватает. И вот однажды я заработал хорошую сумму денег. Я думал, что их хватит на 3 месяца вперед. Я положил их на банковский счет. А как раз был месяц декабрь. Перед Рождеством. И я говорю моей жене, давай подарим подарки на Рождество тем людям, которые не могут себе подарить. Она купила и подарила. Потом я пригласил к себе молодежь. Мы с ними праздновали, молились, пели, других братьев, сестер, родственникам мы служили. И вот когда прошел месяц декабрь, ко мне на мой телефон пришло сообщение, что у тебя в банке закончились деньги. Я, немножко разозлился на себя. Как это так? Я думал, этих денег хватит на 3 месяца. Я позвал мою жену. Мы открыли компьютер. Я ее спросил, куда ты потратила все деньги? И я говорю, давай посмотрим на банковском счету. Я смотрю. Я говорю, куда вот эти деньги пошли? Она говорит, помнишь, ты попросил купить подарки? Думаю, хорошо, это я. А вот это что такое? Она говорит, помнишь, ты пригласил друзей, попросил, чтобы я купила мясо? А опять это я. И так смотрю, что все потратил я, оказывается. Это было 3 января. Это была среда. Да. Вечером было служение. Я в своем таком состоянии говорю жене, знаешь что? Так дело не пойдет. Невозможно так жить, чтобы ничего не оставалось. Мы что-то делаем неправильно. Давай мы будем меньше служить людям. Давай, и будем экономить $1,000. Каждый месяц. Что прошло 12 месяцев. Ворписи, и у меня было $12,000. Два года и будет 24 тысячи. Хороший у меня был план. Лав план у меня, чё лав цирагир у меня. На то время я думал, хороший. А у меня жена послушная. Рудик думает, что она армянка. Она сказала, хорошо, Дима. Я пошел на собрание. И когда я был на служении в среду, Дух Святой меня касался. На каждой молитве я плакал. Я чувствовал, как Дух Святой работает в моем сердце. Но я еще не знал, что Он хочет сделать. И когда я ехал домой, я включил христианскую песню, и я начал петь. Пел вместе с группой.
И когда я пел, я исполнился Духом Святым. Я ифорьяс երկում եմ, ես Սուրբ Հոգով լեցվեցի. Я начал петь на иных языках. Եվ ես սկսեցի այլ լեզուներով երգել. Когда я пел на иных языках, я почувствовал, как сила меня наполнила. И я стал на красный светофор. И мои уста начали пророчествовать. И я начал видеть видение. И Господь через мои уста сказал мне такие слова. Сын мой, и вот ты положил в своем сердце и сказал: это мое. Да, имне. И в это время я вижу видение, как на таком белом столе стоит чаша вот такая. И в эту чашу наливается елей. И в этой чаше мечюгалецвум. И эта чаша уже полная. И в этой чаше нартен ликна. И этот елей продолжает наливаться. Бывает, югас ксумашанак вел. И она вытекает сверху. Я винка веревизд тапфума. И растекается по этому столу. Я шанакума я тамбок сегани врагинал. И вот все эти люди, которым мы служили. Я вен болор мартик воронс менг цара елен. Были инвалиды, которым мы служили. Воронг инвалид нерей, воронг менг цара. Бедные люди, которым мы служили. Ахкажо уртен воронг. Молодежь в церкви. Я кейцу ейтасар. И еще другие. Я вижу, как они собирают этот елей, который истекает из этой чаши. И когда я себе пророчествовал, и были такие слова: ты сказал, это мое. Я увидел, как я видение сам своей рукой закрыл эту чашу. Так как я сказал моей жене: жена, давай меньше будем служить. Будем меньше им давать, чтобы нам больше оставалось. И когда я вот так сделал рукой, елей, который шел с неба, он продолжал идти. Но теперь он не попадал в чашу. Он растекался по моей руке. И все равно этим людям попадал. Но только он больше не попадал в чашу. И через мои уста шло пророчество. И Бог сказал: если ты так сделаешь, то очень скоро придет в твою жизнь время, когда у тебя закончатся финансы, и ты не сможешь уже никому служить, ты не сможешь уже никого пригласить в свой дом, и ты только будешь вспоминать и говорить: о, было время, когда я служил другим людям. О, было время, когда я мог пригласить друзей в дом. И я заплакал. Друзья, мне стало очень стыдно. Я плакал в моей машине. Я говорил: Господь, прости меня. Как я мог по себе подумать, что все, что у меня в жизни есть, я подумал, что это мое. Я подумал, что это я даю мое. Оказывается, оно не мое. Это Бог дает мне с неба. Послушайте, если у меня было здоровье ходить на работу, кто мне дал здоровье? Послушайте, если я своими руками работал, кто дал мне руки? Кто дал мне разум? Если Бог не даст нам этого, мы ничего не сможем в нашей жизни. Я начал просить у Бога прощения. Я сказал: Господь, прости меня. Я больше так делать не буду. Я приехал домой. Я сказал моей жене: говорю, ты помнишь, я сказал, мы будем экономить? Она сказала: я помню. Я сказал, мы больше не будем экономить. Если Бог ложит в наше сердце, и мы видим нужду, мы будем служить. От всего, что у нас есть, мы будем служить. Мы начали продолжать так делать. Я хочу вам засвидетельствовать, что Бог благословил намного больше. Бог начал посылать еще больше друзей в наш дом. Мы начали еще больше служить. Я хочу вам сказать, друзья, что в моем доме до сегодняшнего дня есть достаток. Я не бедный. И даже не похудел.
Бог вас благословляет. Аствас мне зортнума. Я благодарю Бога. Я зашнакал им Аствацус. Что когда он увидел? Я говорю, я фурнаятесав. Я начал закрывать свое сердце. Говорю, я спасся пакер им сирта. Он по великой своей милости. И рад вогормутям. Пришел, постучал мое сердце. И пакет им сорти дура. И сказал, не делай этого. Я вас бана. Я для тебя имею план. Я сколько анкимеш целаки. У меня есть для тебя воля. Я сколько анкимеш камкунем. Я хочу, чтобы ты трудился. Иисус меня вовсе тут царает. Посвяти свою жизнь мне. Кона велико кянка инс. Да, твоя логика говорит. Айо, дугага парекез асума. Что надо экономить. Пахес, хнаес, надо отлаживать под матрас. Пахес, матрас и так днес. Но зачем ты будешь уповать на финансы? Поверь мне. Хаватаинс. И когда я это сделал, я увидел, что благословение моей жизни умножились много раз. Друзья, я просто хочу этим словом историю Исаака и свидетельством своей жизни поощрить вас, чтобы вы свою жизнь полностью отдали Господу. Даже в то время, когда вам кажется, нет выхода, Бог никогда не останется в долгу. Он остается верный вчера, сегодня и завтра. Да благословит вас Господь. Аминь. Аминь. Kezem Israel usum, bayts yes mets kani kov nimum em kes, oknir in zais mets paykharum, du im mi akusnes im urakhutyunnes. Kich mi ein du mi ein du du kyan ki akhyures zorutyan akhyures du im teru parkich mi ein du im chan apan apshodunege im kyan Tarapankevish Yevarachin serapagele Ovastvats verapokhirit Du imi akuisnes Imurakhutyunnes Du im teru parkich Miyan du ev miyan du Du kyanki akhyures Zorutyan akhyures Du im teru perkich Miyan du Gospodz moy Tebya lyublyu ty znayesh Tebe Служить всегда хочу, но я с большой нуждой хожу к тебе. Помоги великой здесь борьбе. Ты моя надежда, ты есть моя радость. Ты Господь Спаситель, только Ты, Ты моя надежда, Ты есть моя радость, Ты Господь Спаситель, только Ты Господь Спаситель, только Ты. Слава Господу, друзья! За очередную радость встретиться в собрании святых.
Когда-то сказал Давид, возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень. Хорошо, когда нас приглашают в Божий дом, и у нас от этого приглашения рождается радость. Когда-то один человек сказал, я думаю, что все, кто приходит в собрание в среду, они точно спасутся. Потому что в воскресенье человек идет на служение. Потому что он должен идти. Он христианин. А в среду человек идет на служение. Потому что любит Бога, которому служит и поклоняется. И если вы вспомните брату Дмитрию, в какой день недели Бог даровал откровение. Это было 3 января. И это было среда. Все, кто в среду приходит на служение, Бог этим людям дает благословение. Поэтому хорошо, когда мы в дом Господень идем во всякое время. Я хочу поделиться с вами темой, которую я назвал «Борьба с пятью царями». Мы прочитаем несколько текстов. Книга Иисуса Навина, 10 глава. В первых главах книги Иисуса Навина мы читаем о том, как Израиль под руководством Иисуса Навина, как они начали завладевать землей Палестины. Они завоевали город Иерихон. Со второй попытки они завоевали город Гай. И цари той местности, они пришли к такому выводу. Если каждый из нас будет воевать с Израилем один на один, скорее всего мы Израилю проиграем. Но если мы наши усилия объединим и пойдем воевать против Израиля, тогда шансы на победу у нас становятся больше. Книга Иисуса Навина, 10 глава, 5 стих. Они собрались и пошли, 5 царей амарейских. Библия называет этих 5 царей по именам. Это было 5 царей, которые объединились против Израиля. Их сражение с Иисусом Навином и воинами, которые были у него в подчинении. Сражение еще не настало. Еще ни один воин не соприкоснулся с противником. Читаем 8 стих. Иисусу Навину Господь дает обетование. И сказал Господь Иисусу: не бойся, ибо я предал их в руку твою. Никто из них не устоит перед лицом твоим. Правда, хорошее обетование. Тебя ожидает сражение с 5 царями. А Бог обращается к тебе и говорит: не бойся этих 5 царей, ибо я предал их в руку твою. Никто из них не устоит перед лицом твоим. И казалось бы, что может быть лучшим? И мы с вами, друзья, имеем много обетований в Библии. Но есть одна очень важная вещь. Никогда ни одно обетование Бог человеку просто с неба его не сбрасывает.
Бог от человека ожидает сотрудничества. Мы слышали, что Исааку нужно было сеять ячмень. А Бог, посеянное Исааком, благословил и умножил во сто крат. Он не сидел, не ждал. Хлеб ему с неба не падал. Нет, он сеял. А Бог благословлял. Вот предстояло Иисусу Навину сражение. Скажите, мог ли Бог сделать так? Он сказал бы Иисусу Навину: завтра отдыхайте больше обычного. Вы обычно просыпаетесь 5 часов утра, а я разрешаю вам сегодня спать до 12 часов дня. А с 5 часов утра до 12 часов утра Бог говорит: я разберусь с этими 5 царями. Скажите, мог ли Бог на этих 5 царей, которые вышли воевать против Израиля, мог ли Бог послать, например, моровую язву? А мог ли Бог послать ангела-губителя? И мы можем с уверенностью сказать: да. Мы имеем библейские истории, где моровая язва уносила жизни, где ангел-губитель обрывал людям жизнь, где иногда среди воинов противников Израиля наступало такое недопонимание, что они воевали друг с другом. Мог ли Бог в этот раз поступить так же? Да, он это мог сделать. Но почему-то в этой истории Израилю нужно было не сидеть, не ждать, не смотреть, чем закончится судьба 5 царей. А им нужно было идти и сражаться. Это прекрасное обетование. Они не устоят. Они перед лицем твоим падут. Но только идти и сражаться все равно надо. Давайте прочитаем 11 стих. Это Библия описывает, как это сражение закончилось. Когда же они бежали от израильтян по скату горы Вефаворской, Господь бросал на них с неба большие камни до самого Азека. И они умирали. Больше было тех, которые умерли от камней града, нежели тех, которые умертвили сыны Израилевы мечом. Интересное окончание сражения. Это кир верчабан патеразми. Израилю нужно было вступить в эту борьбу. Израилем петкер угаки метнелес патеразми. А против них воевало 5 царей. Айс неранзден патеразми хинг таковоне. И вот на одном этапе сражения. Ага патеразми ми пахи меч. Неприятели бежали по склону горы. Неранг пахнумен сари вераиц. Врагов своих преследовали израильтяне. Ирест штаминерин израилаци кетапандумен. И они умертвляли своих врагов мечом. Но только был еще один удивительный. Удивительный способ, как жизнь врагов обрывалась. Написано: с неба летели большие камни до самого Азека. Но Библия называет, кто их бросал. Написано: Господь бросал на них с неба большие камни. И когда закончилось сражение, и евреи могли в радости восклицать: мы победители! Враги побеждены! У нас успех! То кто-то из евреев мог пойти и подвергнуть анализу, что стало
причиной. Что неприятеля жизнь оборвалась. Он умер, потому что в него попала стрела. Может, его сразил меч? Или он умер от того, что в него попал камень, который с неба на неприятелей бросал Господь. И вот какой был вывод. Больше было тех, которые умерли от камней града, нежели тех, которые умертвили сыны Израилевы мечом. Израильтяне могли бы кричать: «Мы победители!» Но когда пришли докладчики и сообщили причину смерти неприятелей, то они могли бы сказать: главным виновником этой победы был не человек, который держал в руке меч, потому что убитых мечом было меньше, а главным виновником этой победы является Господь, который с неба бросал камни, потому что убитых от камней было больше, нежели умертвленных мечом. И вот что в этой истории ценно. Господь, по сути дела, сказал евреям следующее. Он им сказал: я не буду воевать против... я не буду воевать вместо вас. У вас впереди предстоит сражение. Я вместо вас воевать не буду. Но если вы пойдете сражаться без меня, у вас шансов на победу нет. Вы уже имели успех, когда пытались завоевать город Гай. Вы пошли сражаться без меня, и вам пришлось убегать от этих людей. Очень важная мысль. Бог говорит: я не буду сражаться с неприятелями вместо вас. Если вы будете сражаться с ними без меня, у вас шансов на успех нет. Но если пойдете с ними сражаться вы, и с вами в это сражение пойду я, тогда совместно у нас гарантирована победа. Из этой ветхозаветной истории давайте перенесемся в нашу жизнь. Сражается ли с чем-то христианин? Если у христианина где-то поле сражения, и каждый из нас, мы можем сказать, что да, мы умерщвляем собственное тело со страстями и похотями. У нас с вами есть разные привычки. У нас есть разные черты характера. У нас есть какие-то наклонности или увлечения. И мы понимаем, что этого в нашей жизни быть не должно. Что мы делаем? Мы начинаем сражаться со своим характером, со своими наклонностями, со своими чертами характера. И я задаю вопрос: достаточно ли сил человека, чтобы его характер стал другим? Достаточно ли усилий человеческих, чтобы греховные привычки больше в твоей жизни над тобою не господствовали? И мы можем с уверенностью сказать: чисто человеческих усилий силы
воли в самом человеке. На то, чтобы изменить свой характер. На то, чтобы изменить свои наклонности. У человека это ему мало. Человек слаб. И сам в себе изменить ничего не может. Второй вариант. Может ли нас изменить Господь? И мы имеем в Библии множество героев. Мы знаем, каким человеком был Савл, который стал апостолом Павлом. Он о себе сказал, что он был некий изверг, но его помиловал и освятил Господь. Божья сила. Она сильна изменить любую жизнь. Осветить любое сердце. Освободить человека от любых греховных привычек. Но только в этой борьбе история точно такая же. Как у Иисуса Навина в борьбе с пятью царями. Я хочу предложить вам. Возьмите и попытайтесь назвать. Пять недостатков. Пять греховных наклонностей. Или пять каких-то привычек или черт вашего характера. Которые вы не хотите, чтобы они у вас были. Это и есть объект вашей борьбы. Кто-то борется с завистью. А кто-то с многословием. Кто-то не может что-то рассказать, чтобы что-то не добавить. Разные наклонности. Разные увлечения. И человек хочет быть другим. Он хочет, чтобы его жизнь была изменена. Но усилий самого человека для этой перемены мало. Этого недостаточно. Надо, чтобы тебе в помощь. Надо, чтобы с тобой над этим изменением работала святая сила Святого Духа. Но удивительно. Бог говорит, я не буду изменять твой характер вместо тебя. Но если ты будешь изменять его без меня, у тебя шансов на перемены немного. И Господь говорит, но если мы этим делом займемся вместе, гарантированно будет победа. И вот тут важная вещь. Послушайте. Бог своей благодатью. Он ничего не делает вместо нас. Но Он готов очень многое делать вместе с нами. Вместе с нами. Вместе с нами. Потому тот, кто не откликается, тот, кто не предпринимает усилий, чтобы его жизнь была изменена, это человек, который останется без перемен. Позвольте, я вам это объясню небольшим примером. Я когда еще был Советский Союз, я служил в Советской армии, и я был призван в Туркмению, где-то около 170 километров от афганской границы. Я попал в такую воинскую часть, где каждый вечер солдат получал право идти ложиться спать в постель.
Вор амен ереко зинворе иравунк ер станум гнал ев паркел тегашор. Лишь только после того, когда он 10 раз подтянулся на перекладине. Вора карогер мичев кнеле 10 анкам жиманел. Когда сержант говорил: «Отбой!» Ефор сержант насумер. Это значит, солдаты могли идти спать. Но путь к кровати должен был проходить через турник. Ты подходил к турнику, 10 раз подтянулся и шел к кровати. Но среди моих сослуживцев был один парень, который в 18 лет, он весил где-то 120 килограмм. И когда была первая команда отбой, многие ребята подтянулись 10 раз и пошли спать. А мой сослуживец, который весил 18 лет 120 килограмм, он очень красиво висел, но ни одного раза не смог подтянуться. И сержанты таких моих сослуживцев, они их отделяли и говорили: ну, ребята, у вас дополнительное занятие. И порядка одного часа эти ребята поднимали гантели, отжимались от пола, помогали друг другу подтянуться на перекладине. И так продолжалось у этого парня, который весил 120 килограмм. И так продолжалось у него 6 месяцев. И через 6 месяцев очередной раз звучит команда «Отбой». Наш герой подходит к перекладине. И вот чудо, он подтягивается 7 раз. 10 раз он еще не подтянулся. Но 7 раз он уже подтянулся. И если бы видели вы, как он красиво висел в первый вечер. И через 6 месяцев вы видите, что он подтягивается 7 раз. Вы могли бы подойти к нему и сказать: дай секрет. Расскажи, как у тебя получилось за 6 месяцев научиться подтягиваться 7 раз. И я хочу рассказать вам, представьте себе, что он вам отвечает так. Каждый вечер я подходил под турник, красиво складывал руки и молился Богу способность подтягиваться. Сойди на меня. Способность подтягиваться. Проявись во мне. И он нам говорит: я так молился 15 минут. И после этого шел, ложился спать. Скажите, если бы человек так делал 6 месяцев, каждый вечер красиво молился, но ничего не делал, подтягивался бы он 7 раз или нет, в том-то и дело, что ничего бы в его жизни не изменилось. По сути дела, Бог говорит: начинай действовать, и я тебе помогу. Сей ячмень, а я его благословлю. Начинай сражение, и я тебе помогу. Но многие люди, они видят в себе недостатки. Но все, что они с ними делают, они красиво за них молятся. Они вот так складывают руки и говорят: о, способность многословия, уйди от меня. Наступает следующий день,
Но они многословят так же, как и вчера. Они продолжают молиться. И через месяц говорят так же много, как и месяц назад. И в разговоре с верующим человеком они вам могут сказать: молитва в моей жизни не дает мне никакого успеха. Если бы кому-то из нас нужно было бы участвовать в соревнованиях по бегу, дистанция 100 метров, и вам сказали через 6 месяцев такого-то числа в такое-то время будет начало соревнований, и вы каждый день приходите на стадион и красиво складываете на беговой дорожке руки и говорите: о, способность быстро бегать, приди ко мне. И вы не предпринимаете ни одного шага. Вы даже не предпринимаете попытку пробежать 100 метров. Вы очень трепетно к Богу обращаетесь с молитвой. Наступило или прошло эти 6 месяцев? Скажите, что будет с вашей способностью бегать? Она станет большей или прежней? Понимаете ли, в нашей жизни есть недостатки. И мы в себе хотим развить какие-то добрые качества. Но часто мы только молимся, но ничего не делаем. Вот почему я говорю: борьба с 5 царями. С недостатками в своей жизни. С ними не надо договариваться. С ними надо сражаться. Но только если ты сражаешься сам. Шансов победить у тебя немного. Но если ты думаешь, пусть сражается вместо меня Господь скажет тебе то же, что Иисусу Навину. Я не буду сражаться вместо вас. Но сегодня есть хорошая новость. Господь готов очень многое делать вместе с нами. Ты предпринимаешь усилия. А он с неба не камни, а благодать Святого Духа не спосылает. И вдруг в твоей жизни совершается победа. Ты оглядываешься назад. И говоришь: я раньше легко лгал. А сегодня я не обманываю. А когда ты задумаешься, как это произошло, то ты сам себе скажешь: у меня было маленькое усилие. Я предпринял усилие, чтобы больше человека не обманывать. А с неба на меня сошла благодать Святого Духа. И сегодня, как евреи тогда, ты скажешь: не я победил недостаток, а ты скажешь: Господь помог мне освободиться от недостатка. Аллилуйя! Аллилуйя! И я из этого хочу сказать: христианин — это человек, который не призван сидеть, а он призван откликаться и вкладывать усилия. Представьте себе картину. Вы живете в доме. И прямо у вас, вдоль вашего дома, проходит забор.
Вы живете в доме, из окна которого этот забор виден. Из-за старости этот забор упал. Вы смотрите на забор, который лежит. И понимаете, что это некрасиво, что он лежит. Вы дома склоняете колени и говорите: «Господь, подними забор!» И вы об этом молитесь сегодня, и завтра, и на третий день. Я хочу спросить у вас, поднимется ли забор? И я уверяю вас, ничего с забором не произойдет. Но если вы увидите, что забор упал, выйдите из своего дома, возьмете за край забора, и после этого скажете: «Господь, я сколько могу усилий приложу, а недостающие добавь мне Ты!» И вы поднимете забор и поставите на место. Христиане зачастую к своим недостаткам относятся так. У них забор духовный лежит. Они молятся: «Господи, пусть желание читать Библию придет ко мне. Пусть желание молитвенного общения с Тобой у меня проснется». И бесполезно, друзья, тогда ждать. Вот почему говорю сегодня вам: мои братья, мои сестры, Библия говорит вам и мне, что ты прилагай усилия, то вы к этому приложите все усердие ваше, говорит апостол Петр. Если ты приложишь усердие, тебя обязательно заметит Бог. На твое усердие Он положит руку своего благословения. И то, что тебе казалось невозможным, станет абсолютно возможным. Я на этом сейчас хочу сделать паузу. И хочу пригласить вас сейчас к молитве. Я хочу пригласить вас. Давайте позволим Божьему Духу, как во времена Иисуса Навина, в духовной борьбе евреям с неба падали в помощь камни. Позже в твоей духовной борьбе с неба на тебя не спосылается сила Святого Духа. Но только она не спосылается. Сила Святого Духа на того, кто начинает сражаться. Не на того, кто ждет. Не на того, кто сложа руки сидит. А на того, кто что может делать. Он усилия предпринимает. Таковым людям помощником выступает Господь. И если ты в своей жизни имеешь этих пять недостатков, с которыми ты ведешь борьбу, ты сражаешься, ты должен понять, твоих личных усилий в этой борьбе мало, но без твоего усилия Бог свою силу, помощь тебе не даст. Потому никогда Бог своей благодатью ничего не делает вместо нас. Но Он готов очень многое делать вместе с нами. И я хочу пригласить вас. Давайте в этой молитве. Божья благодать пусть ныне совершит в тебе эту победу и подарит тебе обильное благословение. Мы делаем паузу в нашем рассуждении, чтобы прямо сейчас возвысить свой голос и молитву к Богу. Встанем для молитвы. Аллилуйя.
Слава Господу! Парк Астацун. Парк Терёчи. Парк Терёчи. Парк Иисусе. Парк Иисусе. Мы продолжим наше рассуждение. Мэнк шайнаку, мэнк мэр сова хуртатвуцюна. Мы призваны сражаться. Мэнк канчвац энк патеразмуру. С нашими недостатками. Мэр пакасуцюннери дэм. С нашими негативными чертами характера. Мэр бацасакан бнавуруцян хатканишнери дэм. А что будет, если мы эту борьбу прекратим? Иск инч клини, ете мэнк эт патеразму датарэснэнк. Чем нам это угрожает? Инч инч ватан ка дранис мэр кянкум. Книга Судей, вторая глава. Такаворац екрорд глхи меч. И мы прочтём с первого стиха. Такаворац екрорд глхи меч. Книга Судей, вторая глава, с первого стиха. Датаворац екрорд глух арачин хоск. И пришёл ангел Господень из Галгала в Бахим и сказал: Я вывел вас из Египта и ввёл вас в землю, в которую клялся отцам вашим дать вам, и сказал: Я не нарушу завета моего с вами вовек. И вы не вступайте в союз с жителями земли сей, жертвенники их разрушьте. Но вы не послушали гласа моего. Что вы это сделали? И потому говорю я, не изгоню их от вас, и будут они вам петлей, и боги их будут для вас сетью. В этом стихе Господь говорит: так как вы жертвенники иных богов не разрушили, так как вы врагов израильского народа не изгнали, смотрите, что говорит Господь: не изгоню их от вас, и будут они вам петлей, Пети паранелинен. И будут для вас сетью. Я в Зельхамар Цанс Петилинен. Вы теперь можете четко видеть. Духи макарак угакит эстель. Что если мы с нашими недостатками? Говорит он Менг Мер Пакасуцунеро. Не будем вести сражения. Ченг Шанакелу Патеразмель. Не будем вести духовной борьбы. Менг Хокевор Патераз Ченг Анелу. Может наступить такой момент? Карага Эсписи Мипа. Что Господь просто скажет? Раствац угаки каси. Этот недостаток. А Эс Пакасуцуна. С которым ты перестал сражаться? Мори Демду Датарелес Патеразмель. Он может стать для тебя сетью. Инхе Карадарна. Он может стать для тебя петлей. То есть ты станешь человеком, который проиграет там, где не думал, что проиграет. Вот почему Бог Израилю сказал: так как вы не прогнали, так как вы жертвенники иных богов не разрушили, был такой момент, что Господь готов был помогать евреям. Он готов был сражаться вместе с ними. Патрастер, патеразмену, нрансет. Но почему-то наступил такой момент, что евреи сказали: хватит, нам земли больше не надо. Пусть эти неприятели живут рядом. Пусть эти жертвенники иным богам стоят. И Бог какой-то отрезок времени еще ждал. И Аствац инчфор ми ворож жаманак дер спасет. И когда увидел у евреев полное отсутствие сражаться с этими врагами, отсутствие желания разрушать эти жертвенники, вот какой вывод делает Господь. Он говорит: я не изгоню их. Ага, ты ничего этого чуна ану маствац, есть не раньше чем вранделю. А мы уже слышали. Возьмем картину лесетин. Чисто человеческих усилий. Угаки парс марткани джанкеро. Для победы мало. Ахту чун налу хамар бабарашо. Надо, чтобы было человеческое усилие. Петкер вор марткани джанклини дрвац. И Божья сверхъестественная помощь. Аствац айн хазор зорутян. Но когда человек отказывается со своими недостатками сражаться, может наступить такое мгновение,
Когда Господь может сказать, как сказал евреям. И если ты с этой греховной склонностью не сражаешься и борьбу с ней не ведешь, эта склонность может стать для человека петлей и может стать сетью. Безмерное могущество Божьей силы. Оно находится в нас, в Божьем народе. И мы можем создать условия, когда его божественная сила разрывает все греховные канаты Канди болор мехки капере. И разрывает все цепи. Ев джах-джахи болор эн цепере. И делает человека свободным. Ев дарцени мартун азад. И я хочу вместе с вами за это сказать слава Господу. Я хочу пригласить вас сейчас. Ев Иисусмем хравирель хима зэс. Давайте позволим Богу. Да экек туль танк астацун. Сегодня в нашей жизни. Хима мэр кянки мэч. Очистит нас еще больше. У нас уже нет больших камней. Может быть, нет уже и средних камней. Но может быть, ты видишь в себе небольшие склонности. И Божья сила, которую невозможно измерить, она сильна очистить и тебя, если ты проявишь послушание, если ты просто Господу скажешь: Господи, я хочу быть другим. Освети меня. Помоги мне. И я хочу пригласить вас. Давайте в этой молитве позволим Божьей благодати осветить нас еще и наградить нас победой Его святого имени. Встанем для молитвы во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.